Интересная штука, значит, захожу сегодня в Инстаграм, ну, это все, в Инстаграм, в Телеграм по-нашему. Я думаю, о чем я? Мессенджер Марс. Захожу, и, кстати, я не использую VPN, нам это не надо. И интернет я тоже не использую для этого, ни к чему это. Я захожу туда просто, как нормальный человек. Пешком, ногами. Захожу, значит, в мессенджер, и вот вижу невероятную какую-то реакцию на мои рассуждения по поводу сосисок вчера. Какие-то бешеное количество комментариев и так далее, и так далее. И думаю, как интересно, значит, действительно, кого-то тоже интересует, значит, почему сосиска называется сосиской. Поэтому сегодня я думаю, что вам было бы больше интересно: посмотреть, как панда ест морковь, или же мои рассуждения о том, что женщину оскорблять нельзя. Я думаю второе. Итак, что я думаю по этому поводу?